На море ветер, бушуют волны, пируют чайки над волной. Приятный звук, шершавый звук удара волн в песчаный берег. Скоро закат, темнеет. Неважно, утро или ночь, когда ты слышишь звуки волн и видишь эти волны. На пирсе девочки позируют у моря. Недолго их хватило на ветру. Спустились на песчаный берег, продолжит фотосессию свою. Я получаю удовольствие от волн, от вида моря, неба, чаек. Не устаю стоять в осенний вечер. Я на ветру, песчаном берегу.